отпустят, не отпустят, отпустят, не отпустят, то ясно, что идет око замыливания для избирателей. То есть, пытаясь сейчас этим делом Ефремову и людьми, которые борются с этой гидрой, которым угрожает опасность, ну это как блокбастер, э, Пережить Лавайск, потому что через 20 дней годовщина. Пережить всю эту критику поливания свинячей крови прокуратуру по делам Медведька. Критику по посадке добровольцев. Э, но тем не менее мы находимся здесь. На случай, если случится 1,1%, Ефремова отпустят. В таком случае сразу начинаем ловить блок панамских патриотов, которые здесь прибывают, не суд. Потому что они могут навести порядок одним махом. И здесь разные люди. Есть люди, которые верят, что это всемирная борьба с добром и зла. А есть люди, вот, например, Донбасс, Айдар, которые пришли сейчас с судов над добровольцами. Видели там Мосгвардии в 10 раз больше. И находятся здесь, понимая, что его посадят, а нам главное, чтобы его через два месяца не отпустили, когда Порошенко понадобятся голоса оппозиционного блока. Поэтому мы хотим прикатить традицию. Приходит новый генеральный прокурор, Казань брал, Астрахань брал, Ефремова не брал. И сделать так, что все-таки к Ахметову, к Бойко подошли а, речь к. Тысячам сепаратистов, которые сейчас в районных и городских администрациях, в полиции, в судах, в прокуратуре, а потом перешли бы уже к варью нынешнего царства. Потому что, к сожалению, традиции Януковича не только продолжаются, они приумножены. А вот, собственно, на вашу думку, если сегодня будет позитивный результат, так его возьмут под э, варту, то... Далі судові засідання. Ну які яка вірогідність, що все таки ну, посадять властю? Повністю контролюється суддівна система? Захоче власть його посадять. Не захочет, будут имитировать всю эту борьбу, потому что, к сожалению, за 20 лет у нас сложилась система безответственности и круговой поруки. Те, кто приходит к власти, начинают воровать и понимают, чтобы их не посадили следующие, нужно не сажать, не сажать предыдущих. Пока мы не разломаем эту традицию, мы не построим ни правового государства, ни вообще какого-либо мощного государства. Будет вот так все от одной проблемы до другой.